Мне очень нравится идея блюда в виде пиццы, потому что как будто бы оно доступно всем. То есть, условно, все, что нашли у себя в огороде, остатки какие-то, и все это кидали, сделали пиццу, да? Да. Ну, кстати, говорят, что вот люди, которые путешествуют по Италии, ну, и сравнивают с Россией, говорят, что невкусно все в Италии. Но, видимо, для наших, наверное, животов, для наших предпочтений. Знаю, мне кажется, вот все, что твоими руками приготовлено, это автоматически в рубрику «Самое вкусное блюдо» попадает. Да ну. Все, что ты не готовишь, все супер вкусно. Как ты считаешь, есть ли какая-то фишка, какой-то волшебный ингредиент? Неважно, речь идет про пиццу, про суп, что-то такое, может быть, там чисто от тебя, что классно добавлять и что всегда может украсить какое-то блюдо. Я считаю, что любое блюдо вкусно, если приготовлено с любовью. О, это мы любим. Как относишься к бекону, Аня? Я обожаю, это мой любимый мой продукт. Бекон в чистом виде или любишь куда-то добавлять, когда что-то, какой-то пищи, типа к омлетику или еще куда-то? Я обожаю в чистом виде. Просто распаковала. Есть ли у тебя еще какие-то любимые блюда, которые, ну, кроме блинов? Да. Что ты по-особенному любишь? Люблю картошку фри парить. О, я не знал. На самом деле, вот пиццу можно вообще любой сыр добавить, это всегда будет кайф. Мне даже так кажется. Русский, белорусский, французский, вообще без разницы. Пошла жара. Пока помню. Открытие этого лета, в моем случае, я на завтрак люблю сделать овсяную кашу. Если вы ее умеете готовить, особенно если добавить фрукты или ягоды, или курагу, или изюм, это вообще кайф. Зафинишировать эту тему сыром потертым, это вообще... Это топ, это топ. Если эта рубрика выйдет в свет, и вам она понравится, напишите в комменты, какое блюдо можно еще приготовить, что вы любите, и с чем можно поэкспериментировать, поднять себе настроение. На завтрак, на обед или на ужин, мне кажется, было бы интересно. Мне кажется, еще прикольно, что совместно приготовить. Мне кажется, особенно в такую погоду, как сейчас. И это снова Аня. Всем привет. Давно не виделись. Ну что, получилось? Что тут? Все готово. Так, окей. Сейчас. Не знаю, ребят, как понять, готова ли пицца. Сейчас придет эксперт, он пошел получать костюм Человека-паука. Придет эксперт и подскажет нам, пока что я ее вытащу. Если что, мы ее доделаем. Параллельно тут вот такая история, готовится супчик. Очень уже сейчас хочется поесть. Он сказал, что Все готово. все готово. Ура! Тогда садимся есть, наконец-то. Смотрите, как у нас кухня запотела. Ой. Я хочу, чтобы ты сделал массаж. Вкусно?